Доброго дня, Олександре Миколайовичу. Ми раді вас вітати в редакції газети Старий Центр. Доброго дня! Хочу вибачитись зразу з перших з слів буду розмовляти на російській мові. Нічого, ми вас зрозуміємо, повірте. Для тих, хто ще не встиг за секунду вас впізнати, хоч дуже складно вас не впізнати, все ж нагадаю ваш перелік ваших заслуг. Олександр Миколайович Багач, штовхач ядра, чемпіон Європи, володар Кубку Європи, срібний та бронзовий призер чемпіонатів світу, чемпіон світу, бронзовий призер 26-ї Олімпіади, рекордсмен України, почесний громадянин міста Бровари? Я нічого не пропустила. Я Ні, нічого не пропустили. Добре, скажіть, будь ласка, Олександр Миколаївич, а яка у вас зараз вага і зріст? В данный момент рост метр девяносто один, вес где-то 135 килограмм. Угу. Справжний богатыр. Наверное, так. Если я не помыляюсь, вы брали участие в богатырских играх, наверное. Да, это были самые, самые первые, скажем так, первый этап, самое начало, скажем так. Это происходило в Броварах, вот, и в легкоатлетическом манеже, и я там участвовал. Ну, после этого я отказался, потому что нужно было толкать ядро. А все те виды, которые мы делали, они были очень травматичны. Mm -hmm. Зрозуміло. Uh, скажи, пожалуйста, Александра Миколаевич, почему все ж таки ядро, а не штанга, например? Uh -huh. Можно задать вопрос по-другому, почему не копье, а ядро. Дело в том, что я пришел в спортивную школу в Киев метателем копья. Я очень неплохо метал и мечтал его как бы метать. Но судьба свела меня в Кировограде с тренером по толканию ядра Шабленком Виталием Степановичем. Меня туда первый тренер привел, ну, привез с Черкасской области. И там мы встретились, и он меня увидел, сказал, да, ты будешь метать копье. Забрал училище. Ну и я начал толкать ядро. Потому что он был тренер по ядру. Я метал копье, потом мне, конечно, понравилось ядро. То вы с писом, в завершили карьеру? Ну, я метал немножко, где-то там порядка в девятом классе год. Ну, в основном занимался ядром. И 50... я, потом, я потом сам понял, что это два вида, они несовместимы. Вот, и мне уже ядро понравилось. А чем вот, сподобалось больше ядро, чем спис? Э, чем ядро? Значит, ядро мне понравилось чем? Я когда увидел люди, которые толкают, ну, порядка там 20 метров, я когда видел, что это 7 килограмм ядро, с какой легкостью оно летит, это меня, конечно, шокировало. Я захотел, чтобы и у меня так получилось. То я Выходит, вот вы уважаете, в своих руках чувствуете это ядро, как... Як... перьянку, перьинку, чини. Нет, нет, не, там по-другому, там другие ощущения. Оно, если оно тяжелое, там оно будет лететь, если очень кажется легким, значит, это было так у меня. оно может не лететь, и старт может быть неудачный, и там совершенно индивидуально по-другому. Скажи, пожалуйста, Олександр Миколаевич, мабуть, такой богатир, как вы, за один присест съедает не по одной порции страв, как у вас? Вы не смотрите на, мой, на мои объемы, особым аппетитом я не обладаю. Могу кушать, могу не кушать. А так можно спортсмену есть и не есть? Нет, когда был спортсмен, нужно было держать режим, нужно было питаться, соответственно. То хочете сказать, что вы сейчас, какую-то фигуру не тримаете? Ну, по сравнению с тем, когда я выступал, я сейчас потерял 15 килограмм. Ну, фигуру не знаю, нужно держать, но не всегда это получается. Скажи, пожалуйста, вы сами умеете готовить? Да. Первое, второе я могу, десерт могу. А что найбільше любите їсти? Ну, мои любимые это борщ и вареники. Такой же умеете готовить? Борщ могу, вареники вряд ли. Скажи, пожалуйста, а чем відрізнявся Саша Багач от своих однолетков? До речі, вы же в Броварах сколько лет проживаете? Я в Броварах проживаю с 83 года. Вот. А до этого времени с 80 в Киеве, а до этого момента я проживал в Черкасской области. Вот. И я не считал себя каким-то особенным среди своих одногодок, пока не увидел уже участь в Киеве, пока не увидел фотографии школьные, где я на фоне своих одноклассников буквально на голову выше. Они мне все были по плечу. Но тогда я этому не придавал значения. А с какого класса вы начали заниматься спортом? С пятого, с пятого класса. Как пришли? Мета, до метания спису. До метания спису. Значит, у нас в Черкасской области, в селе, село Матусов такое, вот, была общеобразовательная школа, и там я учился. Но с района 12 километров к нам ездил тренер Беремик Василий Михайлович. В любую погоду, то ли снег, то ли дождь, то ли солнце, то ли жара, он приезжал на велосипеде вот регулярно, сам бывший спортсмен, скажем так. И он приезжал к нам, туда набирал группу всех желающих. Год-два ребята занимались в основном бегом и прыжками, а потом он уже начинал разделять по специализациям. Где-то на третий год он мне определил, что и ты будешь метать копию. И потихоньку начали метать, я участвовал в соревнованиях, но пока не попал в Кировограде. І попав в ви одразу погодились з тим, що ви будете списки дати, а іншої альтернативи не було? Можливо, вам щось хотілося інше. Ні, він сказав Шадленко Віталій Степанович, що ти в Києві будеш би, на спеціалізації толкання ядра, ну ти будеш метати копье тоже. Тим більше, що там, коли ми вчилися в 9 класі, то ми освоювали як толкання ядра, метання диска, і був у нас тренер ще й по метанню копьев. Угу. Е, наскільки я пригадую з вашої автобіографії, в армії ви служили в спортивній роті. Були якісь особливі умови для таких хлопців, як ви, спортсменів? Я служив не в спортроті, я служив в спортзвод при Київському вищому навіть інженерному училищі. Там був спортзвод, я там проходив свою службу. Конечно, було дуже багато времени для тренування. Там в основному ділялося. Время для тренировок. Это были времена Советского Союза, и в Советском Союзе проводили два раза в году чемпионат вооруженных сил. Летний и зимний. А это было Если ты хорошо выступил, ты хорошо служишь, хорошо тренируешься. Как у вас было? Меня призвали в ноябре 1984 года, а в январе или феврале, я не помню, я уже выиграл чемпионат вооруженных сил Советского Союза. То есть мне изначально уже сделали все условия для того, чтобы я хорошо тренировался и проведя два года, в, как бы в армии, в спортроте или в спортзводе, вот за тот момент я два или три раза выиграл чемпионат СССР по юниорам, был вторым на чемпионате Европы, то есть все шло, как говорится, как нужно. Ну, как вы кажете в армии шло как нужно все, то а, чемпионалы вы нас убедили в шину. Такого нет такого не было. А что взагалі найбільше запам'яталося из службы в армии? Сейчас где-то 85-й год. 85-й год аэропорт Адлер. Мы улетали со сборной командой с Адлера в Киев. У нас там учебно-тренировочные сборы проходили. Вот у нас из документов были военные билеты, но мы все были в спортивной форме. И вот проходя контроль, нас э, начали всех задерживать ребят, которые с военными билетами, потому что мы не по форме одеты. Конечно, я перепугался, потому что должны были нас отправить сразу в комендатуру. Но задержали еще взрослого метателя, он был лейтенантом. Вот и тоже привели к нам, и он говорит, ребята, не волнуйтесь, сейчас разберутся и вас отпустят. Ну, это на слово комендатура это было что-то страшное. Ну, точно через 20 минут разобрались, и мы сели в самолет и улетели. такой казус был. По закинчении службы вы целиком и полностью присвятили себя спорту? Э, после окончания армии я полностью себя как бы отдал спорту, хотя и до этого то же самое было. Вообще на протяжении 22 или 3 лет, пока я занимался, я полностью спорт, это была моя жизнь и есть. Из Украинской сельскохозяйственной академии вы перевелись в Национальный университет физического воспитания и спорта. Почему такие кардинальные изменения? Значит, я в сельхозакадемии закончил ровно половину, два с половиной, два с половиной курса на отделении зоотехник пчеловод. Вот. Но в 1993 году у меня рождается двойня, мальчик-девочка. Я ездил в сельхозакадемию с Броваров, ездил на занятия, возвращался сюда, здесь тренировался. Но когда родилась двойня, это было делать уже невозможно. Я взял один академический отпуск, потом второй, но ну, потом понял, что я там уже не потяну, и подал заявление о переводе, и перевелся в этот институт физкультуры. Скажи, будь ласка, вот 1999 рік став для вас особливо знаменным. Вы установили два рекорда Украины. Да. Прогадуйте, в целом, как это было? Да, но это были не первые мои рекорды. 92 год, зима, в Киеве проходил чемпионат Украины. На тот момент рекорд Украины был Владимир Киселев, такой олимпийский чемпион с Кременчуга. Был его национальный рекорд 21.07. Вот я тогда толкнул 21-32. А потом в 99 году толкнул 21.36. Это произошло в Львове на чемпионате Украины национальном. И в Броварах 21 И вот с тех пор 21-83 считается национальным рекордом Украины в закрытых помещениях. До сих пор его никто. Не произошло. Скажи, пожалуйста, когда Вы, скажем так, метаете ядро, Вы можете вот свой результат? Вот я сейчас кину на такую отстань. Нет, я приблизительно знаю, на что я готов. Но в какой попытке это произойдет или произойдет ли вообще, я не знаю. Это зависит от многих факторов. Как ты себя чувствуешь, какая погода на улице. Від настрою, мабуть, таке. Так, да, так, да, так. Да. Олександр Миколаєвичу, у вашій біографії є такі неприємні факти, наприклад, чемпіонат світу 1997 рік. Чому Україна не відстоювала ваше золото на чемпіонаті світу, коли вас позбавили його через непроходження допінг-тесту на Ефедрин? Ой, там очень большая сложная ситуация. Но единственное, я скажу, что Украина отстаивала. Но все свелось к тому, что мне лишили медали. Это медаль, которую я выиграл вечером. А результат утренний, который я показал в квалификации, оставили. И на следующий день мне уже разрешили выступать. Вот. Поэтому там ситуация была интересная и до сих пор непонятная. <с. А вот снова же в 2000-м 2000 роте также выник допинговый скандал перед Олимпийскими играми. Но ну, он произошел. Проба была взята где-то, скажем так, в феврале, а может и раньше. Но после того, как я выиграл чемпионат Европы и стал лидером и в Европе по результату светового рейтинга, мирового рейтинга. В мае возникла проблема вот это выплыла. Вот. И в принципе те факты, которые были у меня у Федерации легкой атлетики, они давали право и возможность отстоять мое участие в Сиднее и отстоять, скажем так, мое честное имя. Вот. Но для этого нужно было судиться проходить суды, международные суды вот там очень сложная процедура вот и это все, у меня денег таких не было там мне сказали сумма начиналась где-то порядка 100 тысяч долларов и шла баснословно далеко вот и как правило все спортсмены которые затевали вот такие суды они все это дело проигрывали ну естественные деньги тоже вот, потому в принципе федерация как бы меня поддерживала я готовился в Сидней, ехал в Сидней. Последний сбор тренировочный проходил в Сингапуре. Перед отъездом в Сингапур здесь показал результат на Украине. 21.42, при том, что там выиграли 21.27. Вот. И уже находясь в Сингапуре, мне пришло сообщение, что я временно не допускаюсь. То есть я не допускаюсь к Олимпийским играм. Но решение будут приниматься позже. И только потом, спустя где-то месяцев 6-7, вот, федерация меня не признавала виновным, наша украинская. А международная наседала, чтобы было принято решение. Вот. А если решение не принято федерацией национальной, тогда следуют штрафные санкции в виде штрафов от международной. Ну, естественно, через 7 месяцев наши... Наша Федерация Украинская признала мою вину, и меня автоматически сразу дисквалифицировали. Вот так вот было. Mm -hmm. Это давно было, и уже не хочется вспоминать. Да, тричі звинувачували вас, вживание допингу и врач Чевраш врешть дисквалифицировала нас завжди. Да, понимаете, вот эта дисквалификация пожизненная, тут не все так правильно, как сказано. Вот у меня выписка из антидопингового закона, по которому живут сейчас все спортсмены в мире. Вот. По этому закону, если ты нарушил, тебя наказывают. Если ты нарушил дважды, тебя снова наказывают. Так вот, есть такой пункт 44. Звучит он законы, закон о сроках давности, где написано, что ни одна дисциплинарная мера не может быть предпринята к спортсмену, и любому другому лицу за нарушение антидопингового правила в рамках этих антидопинговых правил по истечении 8 лет со дня совершения этого нарушения. Уже прошло 12 лет или 10, я не помню. Потому пожизненная дисквалификация как таковой нет. Скажи, пожалуйста, вот вы перешли на тренерскую работу после этого всего, такого, скажем, скандала, а не планировали, не хотели бы вернуться назад? Дело в том, что я сразу и не перешел на тренерскую. Дело в том, что я еще занимался полтора года пауэрлифтингом. Вот. И под руководством своего хорошего знакомого, неоднократного чемпиона мира, Виктора, Налейкина, Виктора Сергеевича Налейкина. Вот, и выполнил там норматив мастера спорта. Вот. Но параллельно ко мне э, начали обращаться люди вот, э, по поводу тренировочного процесса. Вот. Ну и параллельно я тренировал свою дочку старшую. Потом еще ко мне люди подошли. А потом со временем ко мне обратились инвалиды, вот, которые попросили, чтобы я помог им в тренировочном процессе. Это все произошло в 2001-2002 год. Вот с тех пор я сейчас, в данный момент, работаю со спортсменами-инвалидами. Естественно, со здоровыми тоже. Вы загадали про свою старшую доньку. А из какого виду спорта вы тренируете? тренуете? Она уже закончила. Она тренировалась 5 лет. Выполнила норматив кандидата в мастера спорта по диск. она уже все закончила, она сейчас работает в аквапарке спасателем. У вас еще двое, двое диток, вы многодетный батько. Да. Еще и пришли инши дети, также вашей ну, да, кандидат мастера спорта. Младшая Юля, это двойняшки, Юля и Коля. Младшая выполнила норматив мастера спорта по плаванию. Очень рано, по-моему, лет 13, если я не ошибаюсь, закончила наше училище броварское спортивное. Вот. Ну и после этого она и закончила спорт. Она пошла учиться в Национальный университет общественного питания на факультет финансы. Она сейчас там учится на третьем курсе. Вот. Ну плаванием так, постуку поскольку Она тоже работала в аквапарке спасателем. А старшую доньку, как звать, вы Оксана? Да Оксана. Мачу Юля. А Сына Коля? Сына это Коля, Николай. В данный момент студент Переяславского университета педагогического. Мастер спорта по толканию ядра. Я его лично тренирую. Неоднократный чемпион Украины среди юношей и юниоров. В данный момент он перешел в категорию молодежь. Вот. і является членом зборної, членом сборной команди України по молодежі. Скажіть, будь ласка, у вас таке спортивне сімейство, не вже дружина до цього не має ніякого відношення, не вже вона не займається спортом, не захоплюється. Діло в тому, що жена теж прийшла із плавання, заканчивала інститут фізкультури, була кандидатом майстера спорту в плавання. Спортивна сімейська да, у вас. Да, да. Кем из своих выхованцев вы больше пишаетесь? Ну, конечно, кроме сына. Это бесспорядочно и доньки старшего. Ну, все, в принципе, ребята хорошие, так как у инвалидов, у них там, сами понимаете, есть огромные проблемы со здоровьем. И там можно, как вы говорите, пишаться каждым взятым. Вот Даже если он ничего не достиг в спорте, только одно желание тренироваться это уже вызывает восхищение. Ну, в данный момент я работаю двукратный паралимпийский чемпион сметания диска Александр Ясиновый, проживает в Киеве. Вот. И э, мастер спорта международного класса, серебряный призер этого года чемпионата Европы Дмитрий Балышев. Вот. В принципе эти ребята будут готовиться на следующий год, я надеюсь на чемпионат мира и дальше. В цьому році нещодавно відбулись Паралимпийские игры, також ваши ученики были на них? Нет, к сожалению, не было. Не ездили. Один травмировался, второй не ездил. Скажи, пожалуйста, ласка, чи вистачає у вас часу на хобби? <связь> хобби у нас семейное хобби. Хобби это наша дача, где мы проводим свободное время, где мы можем отвлечься, как говорится, от... Діл мерських, где можна отдохнути, где можна поработати немножко, це наше хобі. А от ви, коли починали навчатись у сільськосподарській академії, ви казали, що там на бджільництво, так? То це Немає. Улії у мене нету. Немає. А які українські свята ви найбільше любите? Наша вся сім'я любить, конечно, Новий год, Рождество і Пасха, естественно. А чиї вас в сім'ї родинні традиції? Це дні Це дні рождения. сімейні. Всі збираєтесь тоді? Також і до батьків їздите. Так. Да. Скажіть, Олександр Миколаївич, от ви почесний громадянин міста Бровари. Чи належно Бровари шанують своїх героїв? Ви знаєте, завжди поздравляють, завжди ну, приглашають. Но, к сожалению, в меру своей занятости не всегда это получается у меня, чтобы поприсутствовать на торжественной встрече где-то, чтобы поучаствовать в каких-то, там, я не знаю, тоже встречах. Я не всегда свободен. Так, в принципе, да, помнят. А чего, на вашу думку, не выстачает броварам, спортивным броварам? Ну, я наведу один пример. Я когда появился в броварах, здесь было пять или шесть бассейнов. Сейчас у нас купава, которая на ремонте. И я не знаю, может еще где-то есть, но это все, по-моему, платное или как это сейчас? Частное, приватное. Приватное, да. Александр Николаевич, что для вас у жизни наиболее Вы знаете, я думаю, что поддержка моей семьи, моей родни, в трудную минуту. Я думаю, что это самое главное для меня. И еще, пожалуйста, скажите, каким вы бачите свое майбутнее, ось, найближче майбутнее? Ну, я там же, я остаюсь, буду работать в Национальной паралимпийской команде, я буду работать с ребятами, которые хотят чего-то достичь. В частности, делать то, чем я занимался. А это немаловажно, когда спортсмен заканчивает свою карьеру, и непонятно, чем заняться. Я всю жизнь толкал ядро, и теперь я влаживаю свои знания в ребят, которые хотят тоже это делать. Буду работать тренером, буду. До речи, где вы тренуете своих выхованцев? Мы работаем в Киевской областной школе ШВСМ легкоатлетический манеж в городе Бровары. Стадион Спартак, скажем так разумела. И наставил Александр Миколаевич, Ваши побожение тем, кто мрет про спортивную карьеру легкоатлета. Ну, в первую очередь нужно быть готовым, потому что будут огромные физические нагрузки, эмоциональные нагрузки. Нужно будет уметь сконцентрироваться, нужно будет уметь проигрывать и нужно будет уметь очень, очень хорошо, точнее очень и очень хотеть выигрывать. Так что удачи. Спасибо вам большое. Также мы желаем вам здоровья и здійснення всех ваших мечт. Спасибо.